Обещали европейское государство и европейское образование, однако пока наши реформаторы лишь экономят на учениках, при этом мало в чем отказывают себе. Реформы, от которых лучше только реформаторам докатились даже до школьников. В новом учебном году 50% финансирования школ переложено на местные бюджеты. Но, как известно, не все местные бюджеты могут взять на себя такие расходы. Не получится ли так, что эти проблемы в конце концов? Ягут на плечі радітелі очевидно, що не всі райони особливо застосувалося районів, де багато маленьких сіл. І відповідно, шкіл з маленькою наповненістю могли собі дозволити отримувати свою мережу. Хто буде оплачувати знання, на котрої государство просто не виділила денег? І кому байдуть деньги зекономлені на дітях? учебный год с новыми проблемами. Директора сельских школ и местные чиновники ломают головы. За что кормить детей? Где брать учебники? И за чей счет заправлять школьные автобусы? Теперь это официально их проблема. На волне реформ государство переложило половину расходов за обучение школьников на областные бюджеты. Директора школ уже вынуждены оббивать пороги местных бизнесменов и просить денег. Мы написали листа на сельскую голову, где предприемцы платят 18 тысяч на подручники. Uh -huh. Допомогу. Это 50%. Но спонсоры есть не везде. Поэтому платить за все придется, скорее всего, родителям. Верховная Рада приняла закон, согласно которому половина стоимости учебников Будіть оплачуватися із госбюджету. Підручники для четвертих і сьомих класів ми маємо трошки затримку цих підручників для четвертих і сьомих. Ця затримка пов'язана з тим, що всі кошти на друк і поширення цих підручників, тобто для того, щоб вони були безплатними для всіх українців сімей, ми знайшли тільки в серпні місяці. А половину коштів дає державний бюджет, і половину коштів дають області. У государства, как всегда, нет денег. Но учебники нужны уже сегодня. Для местных бюджетов вторая половина денег, а это 180 миллионов гривен, может оказаться неподъемной суммой. В многих селах вообще нет бюджета Там есть районный бюджет. Из районного бюджета идут эти кошты. Но если район маленький, и там много таких сил, то у них тоже нет кошти. Неужто главным спонсором обучения украинских школьников будут их родители? Міністр образування Сергій Квіт уверяет, это і скручино. Ніхто не має права вимагати з батьків в школах гроші за підручники. Тобто всі підручники є, а всі підручники будуть безплатними. І для 4-х, і 8-х, і 7-х класів вони трохи затримуються, але вони скоро були, тому що вони друкуються. Да і в школах на камеру отрицають тот факт. что родители уже давно сами докупают учебники. Не, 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 У нас не, нас никто не купит. Потом, нам обещают, подружники в жовтнем месте будут надрукованы. Но на деле оказалось по-другому. Родители уже покупают учебники, утвержденные в этом году Министерством образования. Хотя продавать их, пока они не напечатаны за государственный счет, запрещено. Экономить в Кабмине решили еще и на школьных автобусах. Если с учебниками половину оплачивает государство, То автобуси это уже повністю головна боль обласного уровня. Зараз у проєкті закону повертаються норми попередні, коли місцева влада зобов'язана забезпечувати пільговий проїзд і гарячі харчування усіх учнів, не лише дітей з малозабезпечених родин, дітей з особливими освітніми потребами. Ну одним словом, пільговиків. Так школа потверждає, що діти за проїзд не платять. возить автобусом да, до школы. автобус да. куштовный абсолютно. куштовный. Да. Но водитель в школьного автобуса считает деньги по 2 гривны. Или в школах запрещено признавать на камеру проблемы? Учебники и школьный транспорт далеко не все нынешние проблемы среднего образования. Учебный год уже две недели как начался, а в Кабмине все еще не решен вопрос, кто же будет платить за питание детей. Я сейчас не маю полной информации, потому что я должен спитати области. А значит, платить за это скорее всего будут опять же родители школьников. Тем более Міністр образования считает, что обеды в школах за счет государства и вовсе нужно отменить. Моя пропозиция была, что мы должны это сокасувати, потому что ты або або поставити зовсім інше, тобто набагато збільшити цю суму. По логике кабмина лучше вообще не давать, чем давать мало. Тому що та сума, яка була, вона змушувала закуповувати неякісні соки і неякісні продукти. І я цю позицію свою озвучував. Після цього я знаю, що була реакція багатьох дуже областей, які доплатили належні суми щоб шкодарів харчувати. Єсно у міністрів реформаторів проблем з недоїданням В столовій кабміна за 30 гривень можна взяти повноценний обід із трьох блюд. А экономи на транспорте для детей министры катаются на лучших экземплярах мирового автопрома, а сам министр образования ездит на работу на вот таком вот внедорожнике. Хотя Сергей Квит, конечно же, утверждает, что машина не его. Мы користуемся послугами Национального транспортного университета, нам помогает. просто. Перед камерами правители изо всех сил пытаются доказать, что работают на благо народа. И даже якобы жертвуют своими зарплатами, лишь бы детям хватило. Щойно принято решение за рахунок сокращения витрат на парламент и на кабинет министров Украины выделить 180 миллионов гривен на и подручников для наших детей. С нехваткой денег для школьников у правительства всегда были проблемы. Многие родители уже давно сами докупают учебники, сами ежегодно сдают деньги на ремонт школы и добровольно на помощь учителям у нас в прошлом году это это было тысячу гривен в других классах это было 800 700 то есть как да? в, месяц, да? в месяц да то есть и фонд фонд школы тысячи гривен какие в принципе в любых других школах а в этот раз видимо власть имущие решили снять с себя всю ответственность перегрузив проблему недофинансирования школ на плечи областных бюджетов Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами, отправляйте их на почту. Секретней Укрнет. Встретимся через неделю.